Здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики нашего канала. Эта странная история произошла с одной моей подругой. В то время жила она одна на съемной квартире. Обычно она не особо пугливая, но этот случай напугал ее очень сильно. Она даже какое-то время не могла спать с выключенным светом. Хотя многим может показаться, что этот рассказ полная ерунда. Тем не менее, со слов подруги, она находилась в совершенно адекватном состоянии, и никаких иллюзий, что ей что-то померещилось, у нее не было. Рассказываю с ее слов, что же за происшествие с ней произошло. Было уже за полночь, дома одна. Резко раздался звонок в дверь. Открывать не тороплюсь, так как уже очень поздно и гостей никаких не жду. Тут же слышу, как во входную дверь начинают бить, будто бы кулаками, да еще с такой силой. Складывалось ощущение, что вот-вот и сейчас ее снесут. Я скорее встала и побежала посмотреть в глазок. Никого. Понимаете, вообще никого у двери ни вблизи нет. Я решаю спросить, кто там. И тут сама до сих пор с трудом верю. Мне ответили. Ответил женский голос. Неспешный, приятный, очень притягательный, я бы сказала. Сразу же захотелось открыть дверь. Но меня что-то остановило, и я опомнилась. Посмотрела снова в глазок. Там, как и прежде, никого не оказалось. А голос был, будто бы у двери рядом кто-то стоял и говорил. И это была женщина. Далее диалог. Она спросила, кто здесь проживает? Я. Вам кто-то конкретно нужен? Она засмеялась. Открой мне дверь, мне неприятно так разговаривать. А я говорю, нет, извините, я вам не открою. Она начала прямо заливаться смехом и сказала, уж открыла бы дверь. Ладно, ухожу. Тут меня вообще в холодный пот бросило. Смотрю в глазок, по ту сторону по-прежнему никого нет. С лестницы никто не спускается. Шагов тоже не слышно. Лифт тоже никто не вызвал. Я живу на 7-м этаже. Тишина абсолютная. А потом еще минут 10 стояла и караулила у глазка, но так там никого и не увидела. Потом до утра не могла уснуть. Вот такая странная история. А как вы думаете, кто так сильно напугал мою подругу ночью? Пишите свои комментарии. Если видео вам понравилось, обязательно ставьте лайки. И, конечно же, подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить выхода новой страшной истории.